Сегодня мы живем и происходит безумная война, проклятая. Многие люди пережили какие-то необратимые вещи. Кто-то потерял родных, близких, здоровье, смысл жизни, имущество. Ну, многие вещи, что нельзя вернуть. А еще обиднее. И то, что не дает покоя, когда ты не видишь конца, где же в этом конец. А еще больше то, что возмущает, когда ты видишь, что зло, оно не наказано. И тогда приходит вообще полная апатия, депрессия, уныние, страх, именно то, что наполняет этот мир. Ответ только в Боге. Как могут помочь правители, если, знаете, сегодня многие они стали уже как людоеды какие-то. Мы видим, сколько бесчеловечности этой творится в мире, беззакония, безнаказанности этой всей нечистоты всей этой нужно осознать, что нас всех ждет воскресение мертвых. Все мертвые они воскреснут. Христос, помимо любви, да, заботы, которую он дал спасение, то, что он нас искупил от смерти, от ада, он нам показывает еще очень важные вещи о суде Божьем, о воскресении мертвых. Он говорит: покайтесь веруйте в Евангелие, ибо приблизилось Царство Божье. То есть есть мир просто физический, который он все равно недолгий, 50, 20, 30, 100 лет физический мир у каждого человека, он ограниченный. Но есть Царство Божие, этот вечный мир. И Господь, Он переводит наше зрение, наше понимание на этот мир, который вот-вот он скоро откроется. Мы приближаемся к концу и к развязке истории человечества в таком формате, как мы видим. Бог и этот духовный мир и Царство Божие, оно начнет вторгаться и вливаться соединяться с историей человечества. И этот весь просто такой физический, материальный мир, который мы строим, он начнет рушиться просто, как домик какой-то карточный, как игрушечки какие, раз и рушится. И что будет происходить, к чему мы должны быть готовы, потому что зависит, куда мы дальше пойдем. Там, где вообще будет все зло собрано. Вот мы когда сталкиваемся да, на земле, зло, да, ой, как это ужасно, как это плохо. Предупреждал ли об этом Иисус? Конечно, предупреждал, он говорил, что если мы не будем верить в Бога, если мы будем идти за Христом, то тогда будут на земле царствовать кто? садник Сатана, да, который лукавый лжец, и мы видим мир переполнен ложью и лукавством. Война, то есть насилие будет, дальше будет мамона, коррупция, что люди они готовы за какое-то богатство или за деньги, да, продать и променять все ни не не человеческие жизни, ничего святого мы видим нету даже в это время. И дальше за ним что следует? Смерть, и как много мы видим смерти. А за смертью следует что? Ад. Финиш ⁇ ад. И что мы видим, когда мы разговариваем да, с людьми, которые на передовой, которые веськовые, что они говорят? Они говорят, там ад. И этот ад уже тянется на тысячи километров, понимаете? Там апокалипсис. И как же это остановить, и как же это предупредить, как же от этого уйти? Выход остается только один. Тот, кто может это остановить, и победить Иисус. Скажешь, ну каким это образом? Элементарно, знаете, вот как сегодня даже військовые, они пишут и говорят, да, раньше у нас в начале войны не было оружия. Но Украина побеждала. Она изгоняла врага и отвоевывала так много территорий своих. А сейчас, говорят, у нас намного больше оружия, но мы не можем побеждать и иметь такую победу, как мы имели в начале. Это то, о чем мы всегда говорили. Бог дает победу. Бог дает победу. Ни оружие, ни сила, ни что другое. Над, всем, над всеми этими всадниками апокалипсиса есть Бог. И только Бог, Он может сломать их гривы, их шеи, их хребты, нагнуть, нагнать, поставить их в конюшню. И задача, чтобы люди, они обратились к кому? К Богу. Но самое главное, знаете, многие люди, кажется, они ушли безнаказанные. Цари, правители, вельможи, простые просто грешники и все люди. Вы знаете, в Библии Иисус приводит города, которые не хотели слушать Евангелие о Царстве Божьем. И Он говорит, Содому будет отрадней. Гамор, дома говорит, им будет отраднее на суде Божьем, чем вам. И на суде Божьем будут приходить другие люди, ниневитяне, царица Савская, и они будут осуждать тот же еврейский род, который не хотели верить в Бога. Они не хотели слушать Слово Божие, жить по Слову Божьему. Они не хотели каяться, восстанут народы, которые покаялись, которые приходили за много километров послушать мудрости Слова Божьего, да? послушать закон Божий. Царица Савская пришла к Соломону, не девятяне, а пришел пророк Иона, и они покаялись, хотя они такие людоеды, злодеи были, такое племя злодеев. Бог говорит, я уничтожу весь этот народ, этот город, иди скажи через несколько дней, пророк, он говорит, будет уничтожено. И пророк, он пошел туда. И когда он им сказал, они покаялись, они постились, молились, обратились к Богу. И что сделал Бог? Так как они покаялись и взывали к Богу, он остановил эту кару. Пришло спасение, пришла милость, Бог дал им время. Вот что может Бог и вот что делает Бог. И что нам нужно осознать, что когда все люди восстанут на суд, те люди, которые были людоеды, те, которые убивали людей, которые насиловали людей, и они не получили даже на земле полное воздаяние, что-то они успели получить. Но на суде против них восстанут все эти люди, они как свидетели скажут, ты был насильник, ты был убийца, ты привел смерть в мою жизнь, в мой дом. Точно так же, а ты был разделитель в церкви, а ты был клеветник в церкви. И у Бога там все будет открыто, мысли, помыслы, все дела. То есть смогут ли они оправдаться? Конечно же нет такие верующие, которые живут в пропаде, в осуждении, они неверные, они в разводах пребывают, неблагодарные, гордые, напыщенные такие, обиды, душевные, плотские и сатанинские такие. Что будет? И они о себе так много думают. Востанут множество людей, против которых ты согрешал, будучи верующий ты или неверующий, и они будут твои свидетели. И это будет Божий суд, помимо Бога. Множество будет свидетелей. Все, что ты в жизни сделал, хорошего или плохого. Точно так же, вот как сейчас идет война. Кто-то на этой войне действительно отдает свою жизнь для спасения людей, чтобы защитить, может, свой дом, защитить детей, семью, близких. Церковь тоже защитить, понимаешь, что была свобода проповеди Евангелия. Потому что есть люди, которые говорят, вы знаете, я сражаюсь здесь, чтобы была свобода, и чтобы люди, они знали Бога. Я принадлежу церкви, я вообще сражаюсь за церковь. То есть у этих людей намного больше уразумения. И ты думаешь, Ха -ха, что этот человек, он вообще понимает, что он говорит? О, я хочу тебе сказать, когда все восстанут на суд, эти люди, они будут становиться великими людьми там, понимаешь? Которые делали это по любви, которые они сражались за истину, за Христа, за благодать, которые не были просто насильники, убийцы, которые не шли завоевывать, как в десяти заповедях написано, да? Не убей, не кради, не насилуй, не прелюбодействуй, не пожелай чужого, почитай отца и мать. И что будет тогда на суде Божьем? Один получается, он будет как убийца, а другой получается он отдает жизнь. Кому будет в данной ситуации плюс, а кому будет минус? Получается, что эти люди, которые страдают, которые угнетенные, может, даже эти люди, которые погибшие, они будут судить, они будут свидетели. И они, как ни невитяне, придут. И будут говорить, не, этот человек не может быть спасенный. Ничего не забыто. И мы должны понимать, а готовы мы к этому? И с одной стороны, что нужно делать, если ты не готов, нужно каяться. Что такое покаяние, исправление всех ошибок и жить дальше с Богом? Если ты разочаровал жизни, понятно, не все потеряно. Тебе надо понять, что смысл жизни ⁇ это Бог. Поэтому я вас призываю действительно, чтобы осознать, понять, успокоиться и начать искать Бога, сосредоточиться на Боге, познавать Бога. Что нужно исправить, менять свою жизнь перераспределить ее совершенно по-другому и совершенно по-другому начать оценивать свое время, все ресурсы, которые есть, и совершенно по-другому жить. И не переживать, если кто-то тут злодей, кто-то что-то не сделал и так далее. Придет время, Сейчас время милости и благодати, время спасения. Мы всем даем прощение, любовь и спасение. Но если люди не исправятся, придет время на суде Божьем. Все люди восстанут, и неневитяне, и те, которые садомляне. Все люди восстанут. И они вот таким людям скажут, вы на нашем примере ничего не поняли. И, конечно, не прощение будет, там уже будет суд. И там уже мы будем говорить, что ты делал? Это, то, пятое, десятое и так далее. И выхода уже там не будет. Поэтому Библия точно так же говорит, что пастыря, они должны будут дать отчет на суде. За свою пасту, что ты делал доброго или худого. Поэтому пусть Бог даст вам уразумение, понимание, откровение. Потому что об этом говорит каждое Евангелие, что будет суд Божий и что все люди восстанут, воскреснут на суд Божий. Но точно так же воскреснут люди, которые будут говорить, ты злодей, ты блудник, ты лукавый, ты ропотник, ты грешник, ты нечестивец, ты неверный, ты мамонщик, ты сатанист. Понимаете, да? И у них будут все факты у Бога, то все будет открыто. Это мы должны уразуметь. Поэтому Иисус и скажет, по правую идите благословенные, да, а по левую проклятые. Поэтому приготовьтесь, любимые, к воскресению мертвых и суду Божьему. И поэтому мы вас призываем чтобы вам быть в правильном месте, в правильный час, но это определяется именно сейчас. Никогда, в другое время, а сейчас это все определяется. Мы будем иметь жизнь вечную или не будем мы иметь жизнь вечную? Поэтому как это сильно. Разве не знаете, что святые будут судить мир? Если же вами будут судим мир, то неужели вы недостойны достойны судить маловажные дела? разве не знаете что мы будем судить ангелов не тем ли более дела житейские аллилуйя. аллилуйя поэтому любимые приготовьтесь к этому моменту потому что самое главное где ты будешь ты восстанешь в это время воскреснешь как судья ты будешь со Христом или ты будешь подсудимый и каждая букашка Каждая какашка и каждое вообще живое существо, оно будет свидетельствовать о твоих грехах и о всем, что ты сделал, доброго или худого. Аллилуйя! Живите вечно, любимые, и обретите настоящий смысл жизни, ибо это есть Иисус Христос. Он является ответом. Поэтому блаженный, плачущие, когда Иисус пришел на землю, он сказал, почему? Потому что в Иисусе, в Царстве Божьем, в воскресении мертвых, в суде Божьем, в жизни вечной, есть ответ для всего. Аллилуйя! Да благословит вас Господь! Аллилуйя! Не пропустите это блаженство, потому что Иисус пришел, чтобы вы были счастливы. Аминь. Аллилуйя. Знаете, что зло побеждено. Иисус пришел, сатана побежден. Осталось немного времени. Для чего, еще раз говорю, это время? Для того, чтобы каждый человек определился, он со Христом или он с сатаной. И его слова, его дела, его жизнь, оно показывает его мысли, как он живет, на чьей он стороне. Приготовьте и себя, и родных, и близких, и кричите, и возвестите всем что грядет воскресение мертвых и суд Божий. Аминь. Покайтесь и веруйте в Евангелие. Аллилуйя. Аллилуйя. Слава Господу. Слава Господу.